А кому все еще не надоели эти сравнения Aula F75 и MChouse G75 Pro? Те уже неоднократно доказали, что MChouse будет в разы лучше Аулы. Но давайте разберемся, почему же так. Клавиатура приходит в красивой черной коробке, внутри которой лежит быльник, бумажки, лист какой-то, шумка коробки, видимо. Под ней уже лежит сама MChouse в пакете. Снизу расположился пуллер, 2 дополнительных свитча и кабель. Донгл спрятали тут реально круто, под незаметной вставкой с обратной стороны клавиатуры. Если ты перевернешь клавиатуру, тут ты найдешь зеркало. Сбоку действительно прикольно оформлены Triple Mode подключения и, конечно, дизайн, который понравится каждому. Символы расположились снизу кейкапов. Кстати, внутри нее свечи матча латте, 5 слоев шумки, пластиковый корпус снаружи и, конечно, присутствует кремовый тайпинг завода. Давайте же послушаем его. А по промокоду на экране ты сможешь получить скидку на абсолютно любой товар в этом магазине. Ссылка на него в шапке профиля.